Всем привет! После прошлого видео мне поступило несколько вопросов от людей, которые купили такой же мотоцикл. Вопрос состоит в том, что плохо заводится и чихает при езде. Мотоцикл это все из карбюратора, который здесь стоит, PZ34, который абсолютно не подходит для этого мотоцикла. То есть здесь должен стоять PZ30. Ну, в принципе, проблема решаемая с этим карбюратором. Лучший вариант, конечно, этот карбюратор снять, выкинуть, сходить в магазин с патрубком, подобрать похожий и купить карбюратор PZ30. Лучше всего с ускорительным насосом. Я пробовал, и это просто совершенно другой мотоцикл становится с этим карбюратором. Можно попробовать поставить в этот же патрубок PZ32. У него такое же расстояние между шпильками, всегда 1 мм, как у PZ34. Плюс он у вас по воздушке подойдет, ничего не придется колхозить. Едет он гораздо лучше, чем PZ34, который здесь с завода. Но не очень хорошо заводится. Это что касается первого варианта, как решить проблему. Второй вариант, он, конечно, похуже. Что касается того, что у нас плохо заводится, здесь вам в помощь придет вентиль холостого хода. Его подкрутите по часовой стрелке, прибавите оборотов, он будет лучше заводиться гораздо. Но проблема в том, что когда мотоцикл у вас прогреется, он у вас будет орать как резаный. Допустим, встанете на перекрестке, а он у вас орет из-за того, что большое количество оборотов. Можно, конечно, туда-сюда их крутить постоянно, но так себе выход. Плюс, мне кажется, не очень надежным эта конструкция, что когда-нибудь она развалится. Так. Что касается того, что мотоцикл чихает, здесь все дело в дроссельной заслонке, которая установлена на руле. В принципе, как все здесь работает. Когда вы заводите мотоцикл, заслонку вы делаете до упора вниз. Мотоцикл у вас прогрелся. Дальше нужно ее поднять немного вверх до тех пор, пока у вас не почувствуете, что у вас увеличились обороты. Как только почувствуете, что увеличились, сразу же перестаете ее двигать. На этом месте оставляете. Можете ехать. Как только мотоцикл у вас уже как следует прогрелся, здесь уже ставите ее на середину или даже до упора наверх. В принципе, посмотрите, как только у нас начинает чихать, прибавляете воздуха, и, соответственно, он начинает ехать лучше. Когда холодный, ему, наоборот, воздуха требуется поменьше. В принципе, и все. Надеюсь, что кому-то поможет. Всем пока.